Банк. Слышите, какая США, поддержка. США, США, США. Саша улыбается. Приятно играть на родной земле и иметь поддержку за финальным столом. Итак, представляем. Александр Довженко, 45 лет. Два попадания в призы на турнирах ИПТ. Три попадания в призы на турнирах мировой серии покера. 105 тысяч евро карьерных достижений. 63 роздача фінального стола. Полковника вибросив свої карти. Лукаш Пліхта, дама 9 разномасне. Береться за голову. Не знаю, куди буде дівати гроші, які виграє тут. Завжди правити тільки за поінти. Але насправді дуже таке приємне враження. На мене справи цей поляк, коли я грав з ним за одним столом. Дуже врівноважений. Спокійний. Учитывая то, что чоловік пройшов на турнір за. Очки, так называемые очки Зажать бесплатно. На те, какие большие деньги разыгрываются для него. То... Да, он очень спокойный и крайне приятное впечатление создает. Абсолютно согласен с тобой, Володь. И теж не выкидывает лише все карты в пас. Бачили, бачил от него агрессивный был на 4-5. Зараз рейс на дама 9. Лыков может быть, против другого соперника он сыграл бы и рейзом с король валет, но с Лукашем играет просто кол. Макс чек, Лукаш чек, имея комбинацию гадшот. А сейчас уже и двусторонний стрит. Дро. Шестерка и валет дают Лукашу победу в данном случае. Максим вырешил, э, э, решил выстрелить первым на терне, про, проверив силу руки плиты. Пробуй ставку 120 тысяч. Лукас делает кол. Ну, довольно неплохая комбинация, сильный двусторонний дро. И зараз на месте Лукаса потрібно было и тот уза. С их колом. Дуже подебно, что у него. Может быть и червовое флешдро. Посмотрим, какую линию изберет Максим. Думаю, что он тоже собирается что-то изобразить. Это и не удивительно, учитывая его стиль. 155 тысяч. Ставка очень маленькая ставка, учитывая размер банка. Максим изображает очень сильную комбинацию. И Лукас выбрасывает свои карты. Максим очередная победа за финальным столом. Мы до Киева. Финальный стол на Европе тур 6 сезон. Очень приятно видеть в числе чип лидеров турнира нашего соотечественника Александра Давженко. Ему противостоят сильные агрессивные игроки Максим Лыков, Виталий Толоконников. Oh, wow. Max passes, Vitali takes the pot. Так, смотрим, Александр Дорженко по-прежнему крупный тур... чип-лидер турнира. За ним идет Виталий Толоконников, который отобрал второе место у Максима Лыкова. И Максим, известный под псевдонимом Дикая в интернете, сейчас на третьем месте. Max passes and Alex takes the pot. Очередная победа Давженко над Лыковым. Видим, что 84-й раздаче Лыков снова занял второе место, отобрав часть фишек у Виталия. А стек Артура Симона, да? и Да, короткий стек у Артура Симона, 655 тысяч. И он становится ближайшим претендентом на вылет из турнира. Блайнды 2550, Анте 5000. Итак... Мы видим раздачу серии Sweet Wiz. Сейчас мы видим только карты Александра Довженко, карты других участников мы не видим. Попробуйте почувствовать себя на месте Александра Довженко за финальным столом European Poker Tour Киев. Итак, Довженко делает рейс, туз-дама в трефе. Все игроки до Максима Лыкова на большом бланде выбрасывают свои карты. Лыков калирует ставку Александра 130 тысяч. Флоп не очень подошел Александру, тем не менее у него довольно сильная комбинация. Две оверкарты с тузом. И Максим решает Агрессивно действовать первым. В банке сейчас 310 тысяч. И Максим делает ставку 135 тысяч. Чуть меньше, чем половина банка. Смотрим, какое решение примет Александр. Знающий про лузовый диапазон Лыкова, Вингаяков, Играева, еще буду попаривать до часто. Пол. Валет пиковый выходит, на доске появляется флеш дро. Лыков продолжает агрессивную линию. 255 пятьдесят пять тысяч ставка от Лыкова. Александр Завженко внимательно наблюдает за своим соперником, пытается прочитать на его лице какие-либо подсказки для своих дальнейших действий. Непростое решение у Александра. Против будь-якого ничего суперника, я, напевно, выкинул бы карты в пас, но, знаючи стиль Макса, размирковый серьезно над колом. Так, играет кол. И банк уже 1 миллион 90 тысяч. Очень серьезная раздача. Практически ключевая. В данный момент игры банк миллион и Максим Максим 275, ставит очень небольшую ставку 275 тысяч. Какая в него должна быть комбинация, чтобы так разыгрывать небольшими ставками? Какую карту он должен давать супернику? Ставка так называемая доборная, Максим изображает очень сильную руку, поэтому ставит небольшую ставку для Мне того -7, чтобы... 6-7 изображает, За другой стороны он бы мающий 6-7, играл щек на флопе, надеюсь получит ставку продолжения от Довженка. Кол играет Кол. Александр просто по туз хай. Король 10 у Максима и туз дама у Прекрасный розыгрыш. Бачим радость из болевальников, в том числе и Олега, с прапором Украины. Супер. Прекрасная игра, прекрасный розыгрыш. Чудова поддержка. Побачим, что пойдет Макс Стиль после такой раздачи. Да. Великолепное чтение оппонентов. Ну, не зря Александр уже много лет профессионально занимается игрой в покер.